Это такой мирный план Путина. Уничтожить все. Это так он хочет переговоров, терроризируя миллионы людей. И он не ограничен, заметьте, ни в дальнобойности, ни в покупке необходимых компонентов для производства ракет. Нефть дает Путину достаточно денег, чтобы верить в безнаказанность. Нужна сильная реакция мира на массированный удар, массовая реакция. Только так останавливается террор. Это я процитировал вам реакцию президента Украины Зеленского на сегодняшний утренний ракетно-дроновый массированный удар по Украине. Ну, а мы с вами, многие мы с вами провели вместе это утро на стриме из-под кинжалов, который был организован неожиданно мной на канале Шейтельман. Да. Сейчас что? Ну, давайте сочтем алмазы в каменных пещерах. То есть, сколько нас кто обстреливал. Ну, кстати, первая пещера – это укрытие, в котором прятался еврокомиссар по обороне Андрюс Кубилюс. Сегодня Кубилюс приехал сегодня с первым визитом в Киев и тут же оказался в подвале. Хорошо, что не на подвале, конечно, но в подвале оказался, да. В подвале оказался, прятался вместе с послом Евросоюза в Украине Катариной Матерновой, которая, собственно, в соцсети и выложила их совместную фотографию, как вынужден встречать утро пятницы министр обороны ЕС Андрюс Кубилюс. Вы знаете, Андреса Кубилюса агитировать за советскую власть не надо. В том смысле, что это главный антисоветчик, наверное, Евросоюза, наряду с Каей Каллас. Нам повезло, что такой первый министр обороны в истории Евросоюза появился. Но, тем не менее, перчику ему россияне задали, встретили, поприветствовали, поздравили с новой должностью, я считаю. Поэтому приветствуем и мы вас, господин Кубилюс, в нашем военном Киеве. Ну, собственно, как Матернова сказал, приветствуем нового комиссара по вопросам обороны Андрюса Кубилюса в укрытии. Ну, а теперь реально в каменных пещерах сочтем алмазы, то есть что к нам, собственно, прилетало за сегодняшние последние сутки. 287 средств воздушного нападения применили россияне, 287 штук. 161 ракету уничтожили. Силы обороны уничтожили 161 ракету и дрон, в смысле ракет плюс дронов, и еще 105 подавили рэбами. Итого 266 мы не достигли цели. 21 штука достигла цели, сразу скажу, из российских средств поражения 21 штука. Из этой 21 штуки достигли цели, насколько я понимаю, 13 ракет и 8 дронов. Это все, что осталось. То есть средства ПВО, силы ПВО, F-16 отработали сегодня, ну просто блестяще, реально блестяще. Теперь в штуках. 4 ракеты были «Кинжал» с истребителей МиГ из Тамбова. Они все долетели туда, куда летели, их сбить не удалось ни одну, насколько нам сообщили наши из Генштаба. Дальше. 2 баллистические ракеты «Искандер-М» из Брянской области и из Крыма. Одну сбили, одну не сбили. 1 баллистическая ракета корейская, КН-23 брянская, куда-то там долетела. 55 Х-101 со стратегических бомбардировщиков Ту-95, вот это которые из Волгоградской области. 24 калибра, то есть с моря. 7 крылатых ракет «Искандер-К» из Воронежской Ростовской области. 1 ракета Х-59. Ну и 193 беспилотника, которые мы знаем. Итого. Значит, сбито из крылатых ракет, мы сейчас вместе объединяем, это важно, да, это разные категории. Крылатые ракеты сбиваются все-таки проще, но их зато и больше гораздо, чем баллистические. Крылатых ракет всего было 86, это и Х-101, и калибры, и Искандер, 86 штук, из них сбито 80. То есть 6 крылатых ракет долетели. В прошлый раз гораздо больше, в прошлый раз, по-моему, 12 достигли цели, сейчас 6. Сбита 1 баллистическая, как я сказал, сбито 80 шахедов, и 105 отклонены. Ну, вот такой результат у нас. То есть, первое, что можно отметить, что сегодняшнее, с точки зрения сил ПВО, отражение атаки гораздо лучше, чем то, что было 2 недели назад. А количество выпущенного по нам русского примерно такое же, как и было, плюс-минус. Ну, как Зеленский говорит, кстати, 11 крылатых ракет сбито F-16. 11 крылатых ракет. Результаты атаки. Объекты энергетики на Львовщине и Ивано-Франковщине есть попадание. Как заявил глава Ивано-Франковской области, самая массовая атака за время полномасштабной войны на Прикарпатье вообще в этот раз была. Ну и тоже во Львове россияне атаковали объекты энергетики.
есть попадание, к сожалению. Большая часть энергоблоков Украины снизили мощность. Сколько это, по-моему, 5 из 9 атомных энергоблоков снизили мощность. Для чего это делается, пояснял вам. Так как россияне бьют по, назову это условно, коннекторам этих станций, то если эту мощность заранее не снизить, может возникнуть реальная атомная опасность, когда станция откажется если станцию отрезать от остальной сети. Поэтому я думаю, что это будет восстановлено достаточно быстро. То есть наши увидят, проверят, где сеть, что все работает. Я думаю, что, это мой прогноз. Извините, я не энергетик, но за 3 года становишься энергетиком. Думаю, что если не будет там завтра новой атаки, то, скорее всего, вот эта история про восстановление мощностей АЭС будет решена Укрэнерго достаточно быстро. А вот вам радостная новость. Из России, от Министерства обороны Российской Федерации. Минобороны РФ заявил, что массированный обстрел Украины был ответом на удар по Таганрогу. Да. Министерство обороны. 11 декабря 2024 года с территории Украины был нанесен ракетный удар 6 оперативно-тактическими ракетами «Атакамс» американского производства по военному аэродрому в районе города Таганрог. Спасибо, что проинформировали, мы не знали точно. И вот сейчас это был, мол, ответ, цель удара достигнута, все объекты поражены. А мы-то разве сомневались, что, конечно, у вас все поражено, естественно, как вы поражены, мы знаем. Вот так, это и был ответ. То есть все, что нам говорили, обещали, это и был ответ за атакамсы. Где орешник? Не знаю. В лесу. Идите в лес, спрашивайте, ищите ближайший орешник. Пока ответ вот такой. Что еще раз доказывает? Это то, что есть у россиян. Это их максимальный залп, который они могут выпустить. Плюс-минус, там понятно, что есть какая-то коррекция. В прошлый раз их ответом было вот это, сейчас вот это. Все остальное чистое путинское вранье, что у нас есть еще альтернативные способы как-то отвечать. Мы можем эскалировать. Помните, вчера буквально сказал Путин. Мы теперь убедились, что можем эскалировать войну и без атомного оружия. Не могут. Врут. Врут сами, врут через Лукашенко, врут через этого, боже мой, японского, венгерского премьер-министра, через фальшивые американские газеты и так далее. Поэтому орешника мы не дождались.